Светлана Светличная. Когда Светлана Светличная выходила замуж во второй раз, она и не думала, что разница в возрасте с мужем может что-то значить. Ее возлюбленный, бард Сергей Смирнов-Сокольский, был на 19 лет моложе. Однако их брак продлился меньше месяца. Актриса узнала, что Сергей ее не любит, а просто пользуется влиянием Светличной в корыстных целях. К слову, в пожилом возрасте Светлана Светличная тоже сошлась с молодым любовником Русланом Татьяниным. Разница в возрасте между партнерами составляла 41 год.